Ну, да, Коля. Вот это так поворот. Наташа по-настоящему беременна. Так, Коля, только надо доказать, что ты тоже беременна. Тихо. Виталик, привет! А мы едим настоящую итальянскую пиццу. Я вам сейчас такую новость скажу. Що ви Віталік, що случилось? Натаса, по-настоящему беременна. <хих> так що у вас скоро буде внук. ілі два, Ілі три. Или... Та там такий живот, що весь будущий застав динамо поміститься. Показывать нам ребенка по скайпу? Да ну, вы же скоро возвращаетесь из Италии, так что сами побачите. Виталик, а мы решили э, не возвращаться. Пока. Пока. Я вот, например, учу язык и хочу официанткой устроиться. А меня хотят взять петь в ресторане. Так что ты не волнуйся, мы будем тебе звонить по скайпу на наш привет. Чао! Не спешат возвращаться. Ну ладно. Тогда дома можно не спешить убираться. Виталик, так о чем ты хотел поговорить? Я? А! Наташа кажется, что я буду плохим отцом. А я буду таким хорошим отцом, что у меня дети будут сами в угол становиться. Виталик, так а может Наташа права? Ты что-нибудь приготовил для своего будущего ребенка? Понятное дело. Я ему в парке на лавочке уже место занял а коляску, а детское питание, а в роддоме ты договорился? Так а ж, надо все эти Ну, конечно. Так а где я деньги возьму? Виталик, у тебя есть шанс стать ответственным мужчиной. Вот деньги. Купи все, что нужно для ребенка. Да не, я, я, Хотя, что неудобно? Неудобно, это когда все узнали про офшоры на Кипре, да? Спасибо! Петрович! Виталик, ты ко мне только прыгать приходишь? Петрович, успокойся! Я хотел у тебя спросить, а что надо покупать в роддом для жены и ребенка? А тебе это зачем? Вот когда моя родила, я как угорел и бегал, распашонки, присыпки. А я молодой был, хотелось с ребятами посидеть. Бывало, купишь пивка. Ой, Петрович, ты начнешь рассказывать, Наташа уже и родить. В смысле родить? Наташа, жена моя беременная. <звы> ну я теперь в парк не ногой. Я теперь дома буду сидеть с ребенком. Вот эти руки. Ну, ты же сам вскоре надавчив. Короче, Петро, сделайте и спрошу, что надо покупать. Фу. Мне не надо покупать вообще эту коляску. Я же олигарх сижу. Хай дитина сразу привыкает пешком ходить. Здравствуйте. Что-нибудь подсказать? Здравствуйте. Ну, а що, це повний привод чи ні? А де багажник там аудіосистема? Так взагалі нічого не знаєте. Ідіть, ми самі розберемося. Ну, оця, вроді нормально. Угу. Только ж треба перевірити, як в ній удобно лежать чи ні. на. а шо... Тихо! Не оры! Шо? Я не поняла. Mm. А шо це ты с коляской? Бо це моя фартова коляска. А как это? Ну, no, так это. Меня с ней в супермаркете охранники никогда не досматривают. Mm. <плыр w> Слушай, ну это уже чересчур. <плыр> Сейчас очень сложный период. Так а сколько она вас стоит? Пять шестьсот. <звук> <звук> О! А давайте я у вас и одолжу, а верну где-то годика через три. Ну, когда уже дитина начне ходить. У нас только продажи. Ева, нати так, ты отвлекайся. Я хватаю коляску и бежать. Виталик, подожди, я не поняла, что у тебя нет денег? Чего ты сразу нет денег? Просто решил сэкономить. родители Наташи дали мне денег, а я все потерял. Виталик, ты потерял все деньги? Так не надо волноваться. Я все сделаю и без денег. Вот <звы> это, ну, я понимаю, нормальная коляска. И покачать можно, и поместиться сразу тройня. Виталик, ну, допустим, это подходит для прогулок. Но ребенку уже нужно где-то спать, ему нужна детская комната. Зево. Главное, чтобы была комната. А детская, она становится в два сюда. Идем. Колос. Сикарная кроватка получилась. Я сам бы в такой спал. Да. Виталика, как туда ребенка класть? Не надо волноваться. Я все продумывал. на стремянке. <свят> Бульк. <свят> ты знаешь, а еще в детской комнате должны быть яркие стены. Так я же скажу, не надо волноваться. Я же все приготовлю. Васю, фломастери, рисуй на здоровье. Я крадыть сам буду стены разрисовывать. Как я в детстве. <свят> <свят> Виталик, а зачем ты написал рисуй на здоровье? И ребенок, он же еще читать не умеет. Так это я для себя. Мы же вместе будем стены разрисовывать. Так, тут все готово. Пошли договариваться с роддомом. Вы не волнуйтесь, это лучший роддом в районе. Повезло вам, муж у вас такой заботливый. Она еще забеременеть не успела, а он уже готовится. Да, сейчас таких мало. Но цены для... Мы просто друзья. Угу. А, хотел предупредить вас, посоветовать. Вы бы подстраховались с детским питанием. Бывают случаи, когда после родов у матери нет молока. Я понял. Сейчас. Зараз у нас квартиры переделают под салоны красоты, под стоматологию. Я и решила, открою свой, родом роддом. Вот так. Ой, издается мне, Богданов, на твой роддом сразу накроется одним местом. Чего это? У нас в породняке нету лампочки. И бабы со страха будут рожать прямо там, в темноте. Да пошли, ну не бойся. А куда это вы козу тащите? Как это куда? Вы же сами сказали, что вдруг молока не будет. А так всегда свеженькое. Подаив, покормив, подаив, покормив. Все <реклама> так, я не понял. А? Вот это и есть наша общая палата. Такое как в маршрутке. Есть vip палата но за дополнительную плату. Сколько? Не, ну вы суху. В гостинице дешевле раза. А можно нам vip вип-палату на 10 минут? Ну, приехали, родили и уехали. Ну, я так понимаю, ваша жена на сохранении лежать не собирается? Не-не-не-не, она и так хорошо сохранилась. Mm -hmm. В общем, если вы нам не даст палату, то моя Наташа приедет и будет разжать вас прямо в кабинете. Понимаете, э, вип-палата, она не для простых людей. Ну, я тоже не простый. Или вам показать корочку? Верю. Верю. А, просто вип-палата сейчас занята. Только освободиться, мы вам позвоним. Ладно. Виталик, а какую корочку ты хотела мне показать? Ну, корочку. У меня на коленке Вовка заживает. Показать? Нет, не надо. Так, випала-то занята. нас сейчас проверим. Драсьте. Ви хто? Мене звати Вітелік. У мене просто скоро жіно рожає. Ви кода освободите від палату? Да я не знаю. Я уже і так лежу десь більше срока. Все, ніяк не могу родить. Понятно. Ну, отдыхайте. віддихайте. Ал ⁇ скорая. Тут эта э, женщина рожает. Э, улица зеленая 10. Евенина, а что если не спратю я? Это единственный способ проехать через пробки. Держи меня за руку. Не, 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 не волнуйтесь. У мене Наташа тут швидко родить її в уголочці. І все, Ви виже не проснутися. <реку> ви мені кажеться так напугали, що у мене води отошли. Ой, бачка, я рожаю. Виталик, чуть ниже Наташенька Я должен тебе признаться Твои родители Дали мне деньги Чтобы я подготовился к родам А я их потерял ну я все решил сам. Все, сделал коляску, оформил детскую, договорился с роддомом. Будешь лежать в вип-палате. Да. О, здравствуйте. Петрович? Виталик, я тебя целый день ищу. Ты когда у меня на батуде прыгал, деньги выронил. <свят> <свят> Цисти сами деньги. Спасибо, Петрович. Это, получается, я на детский садик сэкономил. Виталик, ты будешь хорошим от. Ну, понятное дело. Это же мой карапуз. Виталик, раз твои родители улетели в Италию, может быть, я перееду к тебе? Так не вопрос. Завтра с утра собирай весь и до меня. А <говорит> ты что-то хотел. А скажите, когда будет доктор на переезде панду поездом с Беленко? Никто не знает. Ну, все, Ти молодець, з роддомом договорився. Завтра приїде на тосі. Ми будемо жити, як сім'я. Що-то случилось? Хозяин квартиры, которую я снимала, он срочно ее продает, и мне пришлось съехать. Виталик, можно я у тебя пару дней поживу? Ну, я не знаю. Ладно, извини, я лучше пойду. Ева, стой! Конечно, можно. Живы, мы с друзьями. Заходь. Спасибо. Его... А с... С Виталик, мне страшно там одной спать. Можно я тут с тобой буду? Ну конечно, мы же друзья. Только чтобы вообще не страшно было. Давай спать по очереди. По два часа. Я первый. Виталик. Ты же не засыпай, потому что я сейчас сплю. Рожать сейчас очень дорого. Лучше за эти деньги где-то отдохнуть. Хотя, конечно, можно отдохнуть так, что потом все равно придется рожать.